Вы абсолютно расслаблены. Я говорю, не открывая рта. Этому меня научил сегодняшний гость, бывший спортсмен, а ныне мастер йоги Александр Лосковенков. Встречайте. Здравствуй, Саша. Привет. Йога – квинтэссенция культуры и истории другой цивилизации. Как так получилось, что она нашла отклик в сердцах на других континентах и особенно у нас в России? Такой глобальный, конечно, вопрос. Если с таким определением, то я тут затрудняюсь ответить. Я скорее назвал бы это некий универсальный, уникальный тренировочный алгоритм, который подходит абсолютно всем, и он вне религии, философии, вне всего. Вне континентов, расы. Ну да, просто некие знания, которые дошли до наших дней, успешно интегрируются и развиваются. Но йога с какого существует, с какого времени? Гипотез очень много. По одним данным ей там порядка 5000 лет, по другим десятки тысяч лет. Обычно придерживаются 5000 лет такого рубежа. Есть же некий древний язык, санскрит, который считается мертвым языком. Есть некие сутры, то есть записи на этом древнем языке. Через них по крупицам эти знания дошли. Угу. А у нас-то почему так поздно? Я не знаю. Нет ответа на такое. Саш, скажи, есть ли смысл заниматься йогой, если не подключать мысли и тот посыл, что несет в себе практика? Я считаю, есть смысл. Я считаю, что йогой должны заниматься все, так или иначе. Хотя бы как неким функциональным тренингом. Потому что этой, условно говоря, методики много тысяч лет, она вырабатывалась, выкристаллизовывалась поколениями и поколениями, и пользоваться ею как универсальным инструментом для приобретения здоровья, для поддержания здоровья, для улучшения каких-то качеств просто идеально, и лучше на данный момент просто ничего нету. В принципе, можно относиться к ней как к гимнастике. Как к гимнастике, функциональному тренингу, скорее я бы сказал, потому что гимнастика все-таки термин чуть-чуть из области профессионального спорта, а функциональный тренинг, то есть это восстановление и поддержание всех возможностей организма в рабочем функциональном состоянии. Угу. Свой организм совершенствовать постоянно. Здоровье, да, на всех планах абсолютно. Мышцы, внутренняя вся система, психика та же. Вот бабушкам, дедушкам. Бабушкам, дедушкам порекомендовал бы? Особенно актуально. То есть именно можно брать из йоги опять-таки какие-то простейшие вещи, правильно учиться двигаться. Как мы часто видим у азиатов, в азиатских странах, они выходят на лужайки и начинают что-то делать. Это все тоже можно назвать йогой. Тоже функциональная тренировка. То есть крутить, вертеть конечностями, суставами, чтобы кровь циркулировала, чтобы мышцы оживали. В любом возрасте можно это начать и успешно продолжать. А вот как эти бабушки называются, которые медленно бабушки Джеки Чана передвигаются? Это что за практика? У них это называется цигун, тайчи. Мне кажется, название вообще не принципиально абсолютно. То есть если покопаться, у славян, наверное, есть свои какие-то техники, наверняка. Просто человек должен двигаться. То есть нам даны мышцы, нам дан опорно-двигательный аппарат, мы должны его эксплуатировать. Если мы не эксплуатируем себя, то мы начинаем дряхлеть, чахнуть, ржаветь, стареть, и готовиться к земле. Да. Соответственно, надо двигаться. Движение – это жизнь, это абсолютно не пустые слова, истина.
Что тебя привело к йоге? Какие бенефиты тебе дала практика? Путь был, конечно, долгий. Изначально я был стандартный парень, молодой человек, который увлекался спортом. Ну, в частности, я работал в Москве в тренажерном зале, был тренером персональным в тренажерном зале, увлекался, естественно, железками, только не признавал больше ничего. И один раз совершенно случайно увидел, как в нашем зале групповые занятия ведет молодой парень. Такой неперекачанный, жилистый, такой красиво сложенный, при этом выносливый, все так красиво делал, показывал, и я думаю, дай-ка я схожу на тренировочку. Перед девчонками выпендрюсь, мышцой поиграю там и так далее. И умер в первые 10 минут. То есть у меня очень хороши эти воспоминания, до сих пор помню. То есть ничего не могу сделать. Руки, ноги не двигаются, выносливости ни на что не хватает, дыхалки нет, хотя я всегда считал себя спортивным, накачанным. То есть кардиотренировочка, работа с железом, вся база и так далее. Вот меня это просто как бы зацепило на слабо, как бы стал интересоваться, пробовать, посещать, и постепенно вот что-то как-то открывал для себя новое, новое, новое. Так и переключился. Очень долгое время пытался совмещать, естественно, тренажерку и йогу. Пытался? Почему неудачно? Нет, удачно, просто постепенно все-таки тренажерный зал был На светлую все сторону меньше, перешел. меньше, меньше. Ну, не то, что светлый. Я считаю, тренажерка очень полезная и актуальна и нужна даже в каких-то случаях. Просто надо грамотно заниматься, строить тренировочные программы. Но йога дала мне больше в плане функционала, выносливости, энергии. То есть я стал меньше спать, лучше себя чувствовать, более жизнерадостный какой-то стал. Ну, то есть одни сплошные плюсы, плюсы, плюсы. Чего я не получал в тренажерном зале. Потому что в тренажерном зале я получал только мышечную массу, что комплименты, красивые взгляды там, от девушек, уважуха от парней. Ну, собственно, все. Здоровье сильно это не добавляло. То есть, если так по-честному уж посмотреть в раздевалках и пообщаться с сильно накачанными парнями, меня, конечно, они сейчас заклюют, но у всех проблемки, у всех больные спины, суставы, постоянно мажутся, растираются, разогреваются, ходят на массажи, чтобы как-то всю эту закрепощенную мускулатуру оживить. Соответственно, я не думаю, что это здоровье. А ты когда занимался в тренажерном зале, у тебя мышечная масса намного больше Мышечная была? была, ну, я не увлекался ни спортпитом, ни тем более анаболическими стероидами, поэтому, ну, вот килограмм на 7, чем больше, чем сейчас я был. В принципе, ничем супер выдающимся не отличался, но был, да, более мускулистый, более накачанный, соответственно. 5 вещей, которые тебе дала практика. 5. Ну вот ты перечислял, давай прямо сейчас выделим. Тонус. Ну, тонус, общее, наверное, понятие. Ну, ты говорил Сила, после того, да. выносливость, энергия, как ни странно. То есть вот Позитивный настрой. позитивный настрой, несомненно, но хотя и, в принципе, зал тоже. Ну, самый главный все-таки плюс, наверное, вот наличие энергии, ну, смотря что под ней понимать. То есть быстрая восстанавливаемость, меньше времени на сон, меньше, кстати, продуктов, употребляемых в пищу, потому что достаточно, ну, сильно снизился. Не рацион снизился, а количество потребляемой еды. Потому что, Четкое количество калорий. поклонником тренажерки, я пытался считать калории, рацион, там 2 грамма, 3 грамма белка на килограмм веса постоянно. Ну, знаете, наверное, все эти контейнеры с грудками, с рисом, с макаронами. Сейчас нет полностью этого ничего, то есть абсолютная свобода. Вот это меня очень привлекает. То есть йога дает вот тоже несомненный плюс — свободу. Свобода в еде, свобода в движении, в теле, абсолютная свобода во всем. И, соответственно, нет зашоренности здесь, в голове. То есть любые догмы, которые навязываются с экранов телевизоров там, или от каких-то учителей, так скажем, не воспринимаются серьезно. Потому что есть понимание, как бы даже интуитивное, что тебе нужно, что правильное. Все, и руководствуясь этим, живешь и радуешься. Обязательно ли вегетарианство? Очень интересный вопрос. Я думаю, что не обязательно. Но сразу поправочка. Это не значит, что это сразу дает право вам поглощать горы мяса, или я поощряю
эти горы мяса. Вернемся опять к свободе. То есть, занимаясь практикой йоговской, вы становитесь более чувствительным к еде. Вы понимаете, какие продукты способствуют повышению энергии, так скажем, а какие делают вас более тяжелым, инертным, уставшим, вялым по жизни и так далее. Мясо и как бы вся такая низкочастотная пища, условно говоря, она немножко приземляет. То есть становишься более заземленным, более таким тяжелым по жизни во всех планах, и в физическом, и в психическом, и в энергетическом. Соответственно, бывают периоды, когда мясо не хочется вообще, ну или когда практикуешь и хочешь достигнуть какого-то там определенного уровня, а бывает наоборот, надо чуть-чуть как бы вот, ну мы называем это заземлиться, что ли. Вот, собственно, вокруг этого все и вертится. То есть тут тема скорее не убийства животных, а тема энергетическая. Мясо — низкочастотная энергия, немясная пища — более высокочастотная энергия. И вот как бы баланс некий соблюдается, и руководствуясь этим, и живешь. Можно потреблять и то. Зависит очень сильно от того, где ты находишься. То есть, живя в социуме, в обычном, не где-нибудь в горах, вокруг, около горной речки, когда вокруг тебя одни бабочки и негативных эмоций просто нет. Вот, живя в наших современных условиях, очень сложно поддерживать вот эту высокую частоту. Просто тяжело. Тяжело выживать в этом мире Особенно будет. мне, как тренеру, постоянно взаимодействую с большим количеством людей. То есть вниманием я постоянно как бы поглощаюсь практиков своих. И в такие периоды, когда у меня очень много тренировок в неделю, мне очень тяжело обходиться без какой-то грубой пищи. Не обязательно это мясо, но вот процент такой плотной пищи, он преобладает. Когда я не тренирую, я становлюсь вегетарианцем, как правило. Ну или летом. Это легко и непринужденно, не насильно, спокойненько, ягоды, фрукты, овощи. Всего этого хватает. Что ж, мы немного разобрались в этом вопросе, перейдем к следующему. Сейчас так много разговоров вокруг энергетического поля человека, то есть вокруг его энергии. Как можно его пополнить, поддерживать? Что вообще об этом говорит йога? Ну, говорит много чего, конечно. Тут скорее другой момент. Очень много разговоров, потому что всем эта тема интересна, но все забывают про фундамент. А фундамент — мясо, кости, то есть это мы сами. И если фундамент в запущенном состоянии, то говорить о каких-то энергиях, о потоках, о течениях, там, чувствовании этих потоков, о медитации той же самой практически бессмысленно. Это будет ложь и самообман, такая визуализация некая. Потому что нужно фундамент, то есть железо, софт, по-другому приводить в порядок. Как только вы начинаете заниматься телом комплексно, то есть приводите в порядок свой позвоночник, мышечную структуру, ткани, связки, сухожилия, начинает высвобождаться огромное количество энергии в теле. Вы постепенно начинаете ее чувствовать как-то, неким образом. У всех опыт свой. Потом годы практики идут, вы начинаете понимать, и тоже этот процесс практически необъяснимый, его надо прочувствовать, как можно отслеживать, как можно перемещать, куда-то что-то компенсировать, куда-то направлять и так далее. То есть очень интересно, но все это приходит только с опытом, через годы и годы практики. То есть поначалу об этом говорить практически бессмысленно. Я так понимаю, после того же, как фундамент будет крепкий. Ну, это идет все на самом деле параллельно. Да, вся техника будет отточена. У нас тело и энергия, в любом случае взаимосвязаны. То есть, занимаясь телом, мы неизбежно затрагиваем какие-то энергетические процессы. Но чтобы появилась некая чувствительность к этим процессам, нужно очень хорошо освоить работу с своим телом, научиться его чувствовать, потому что это очень сложно, хотя звучит вроде бы банально. Вот рука, вот нога. Но мы, как правило, не чувствуем своего тела. Так, по-честному, так, как это должно быть. На тренировке в этом быстро убеждаешься. Первое занятие, все, на одной ноге не стоишь, на руке тем более, и вообще все сложно, все непонятно, происходит взрыв в голове, естественно, отклик в мышцах там, и так далее. И вот потихонечку научаешься этим процессом. Будучи, получается, сухой и кривой тростинкой, о чакрах, о энергии думать рано. Ну,
Так, в целом, да, можно, конечно, опять-таки, человек знающий может и сухого, и кривого, и больного что-то с ним сделать и дать почувствовать, но это будет опять, ну, не тот опыт. Человек должен сам над собой работать, чтобы у него этот опыт случился. Потому что так-то можно и вообще пользоваться наркотиками, пожалуйста, вот вам все состояния, все что угодно. Но это путь нехороший. Дай простые советы нашим телезрителям, как начать утро, чтобы весь день быть в тонусе. Зарядка. Как ни странно, обычная зарядка. Ну, как бы та зарядка, что... Сколько минут? Да, сколько вы можете себе позволить? От 3 до 15, там, до получаса, хоть до часу полноценная тренировка. Просто надо, с утра надо что сделать, когда мы встали? Надо оживить всю свою структуру, так скажем, опорно-двигательный аппарат, чтобы заработал. Нужно кровоток и лимфоток в теле запустить. То есть кровь у нас циркулирует и так сама по себе, просто надо немножко подвигаться. Лимфа двигается через мышечные сокращения и под воздействием силы тяжести. То есть, опять-таки, это что? Понаклоняться, попереворачиваться и повключать везде мышцы свои. Ну так, это, естественно, очень образно я выражаюсь. Любая зарядка суставная, мышечная, включит все процессы, вы взбодритесь. Что-то более советовать специализированное, это уже надо понимать, какие упражнения, то есть так просто заочно сложно. Бывают комплексы и на 3 минуты, и на 5, и на 15, их великое множество. Совет номер 325 нашим телезрителям. С утра делайте зарядку. Да. От 3 до 15 минут. Как ни странно. Что для тебя сейчас твои занятия? Это какая-то социальная миссия или все-таки это способ заработать какие-то материальные блага? Ну, сейчас тоже так объяснить так просто, наверное, не очень просто. Для меня сейчас как бы идет последние годы некий такой интересный опыт, этап, в силу, наверное, накопленных знаний и каких-то там телесных трансформаций, когда уже интересны внутренние энергетические процессы. То есть практика уже строится, и, соответственно, я пытаюсь на своих тренировках с людьми транслировать это состояние, когда асаны, упражнения комбинирую таким образом, чтобы был некий энергетический рисунок, так скажем. Объяснить очень сложно. Состояние некое отрешенное, умиротворенное, не знаю, как слова-то подобрать. Сейчас это мы говорим про твои группы или про тебя? И группы, и про свою практику. То есть неизбежно, если я сам в своей практике куда-то продвигаюсь, то, соответственно, я хочу это состояние транслировать на группу. То есть если раньше, там, 10 лет назад, это было некое гимнастирование, то есть делай асаны раз, делай асаны два, тяжело, делай попроще, делай посильнее, тело, да, оздоравливается, но не было состояния потоковости, как я это называю, не было вот этого перетекания из одной формы в другую, не теряя некую такую тонкую составляющую, которую не объяснить словами. То есть потихонечку эта чувствительность появляется, и когда строишь тренировку таким образом, чтобы вот она у тебя сохранялась, и транслируешь ее на людей, неважно, знают они, не знают, они все чувствуют это состояние на выходе. То есть когда мы посидели, полежали в шавасане или просто закончили тренировку, человек выходит, о, что-то как-то вот сегодня чего-то как-то вот не знаю как, но вот так вот здорово. То есть вот это все шавасана творит. Ну, это шавасана — это заключительная часть. Причем шавасана не обязательно. Это наверняка самая любимая часть всех практикующих. Да, многие ее ждут. Ну, собственно, вот таким образом строится тренировка. Кстати, о шавасане. Что необходимо в ней делать, чтобы правильно ее выполнить? Заснуть, храпеть? Вокруг шавасаны тоже столько входит всяких слухов, разговоров. На мой взгляд, если ты качественно прозанимался свое время, там 15-20, час-полтора, то ты просто ложишься в эту шавасану и ничего делать не надо. То есть в ней все должно случиться. Есть, конечно, методики и техники работы в шавасане, некий йогический сон, когда мы отслеживаем свое внимание, направляем, сканируем тело, там какие-то делаем манипуляции. Но поначалу, спать запрещается? 5-10 лет, почему? Как вариант, расслабиться. То есть человек, если весь день был в офисе, сидел, решал какие-то задачи, пришел на тренировку, отпахал, лег в шавасану и просто расслабился. То есть он проделал некие манипуляции с телом, правильные,
под руководством тренера, потом расслабился, и все, что надо, в расслабленном теле все равно происходит некое распределение, тонкое такое, эфирное, энергетическое. И вовсе не обязательно что-то там использовать какие-то дополнительные техники. То есть большинству этого более чем достаточно. Поработали, расслабились, вышли. Все классно, здорово, бодрячком, все хорошо. Как-то так. 735 совет. В шавасане не обязательно думать о левитации, можно просто уснуть. В ней вообще не надо думать. Как раз думать в ней не надо. Саш, поведай нам о своих самых запоминающихся местах, практиках или людях, с кем тебя познакомил мир йоги. Местах и людях. Где ты практиковал, да, вот самое необычное место, и люди, с которыми ты познакомился, мастера, места, возможно. как правило, это на природе, наверное, все-таки вот. Где были самые такие яркие? Где-нибудь в Гималаях практиковал, там, я не знаю. В горах нет, не доводилось, честно говоря. Мне очень запомнилось, и до сих пор я, намерен еще и возвращаться, и не раз. Это Крым, Тархан-Кут. Такое специфическое место, достаточно не обжитое людьми, но хотя сейчас уже застройка так стремительно происходит везде в Крыму. Это голая степь, если по карте посмотреть, полуостров Тархан-Кут. Степь, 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 безжизненное пространство и море. И глазу не за что зацепиться, вниманию не за что зацепиться. Очень быстро происходит такая сонастройка с этим местом. И буквально там любое движение руки, любая поза, и тебя начинает нечто в тебе крутиться, вертеться, и уже такой танец из асан, из упражнений получается. Просто сидишь, то есть не сидишь, двигаешься, занимаешься, садишься, и ничего делать не надо. И никому ничего объяснять не надо. То есть я пробовал возить некоторых практиков в это место. Сам в этом, наверное, не расслабишься. В таком, я имею в виду с людьми, если ехать. Ну, там я уже, конечно, в роли тренера выступаю, но в любом случае место, когда вот сильное, оно располагает, есть некий. Получается, идеальное место — это отрешенное от людей, природа. Да, да. С минимальными какими-то ландшафтами. Чем меньше есть возможность мозгу за что-то зацепиться, тем лучше для практики. То есть не нужно никогда визуализировать какие-то красивые картинки, там, пытаться что-то себе рисовать. Максимально отрешенная обстановка и практика, чтобы внимание работало по-другому, не цеплялось за внешний объект. Сейчас у нас рубрика «Зимняя рыбалка». Вот представь, ты пошел рыбачить, и тебе удалось выудить золотую рыбку. Вот. Какие 3 твоих желания будут? Так, прям сходу-то. 3 желания? 3, да, обычно так. Обычно у рыбки. Ну, если это стандартная золотая рыбка, то 3. Честно говоря, прям сложно сходу. Если из материального... Ну, ты можешь немного подумать. Потому что если не из материального, у меня устраивает. Ну, вот 3 любые они будут. Хочешь постичь там дзен-буддизм, не знаю. Сесть в Гималая, попрактиковать. Путешествовать, иметь возможность путешествовать. Вот, наверное, это у меня 3 в одном-то и будет, в принципе. Потому что практику я для себя нашел. То, чем я занимаюсь, меня устраивает, и я знаю, что всего, что я хочу, я постигну, достигну рано или поздно. Это никуда не денется. А вот путешествовать, смотреть мир, это, конечно, здорово. Ну, еще открыть свою йога-студию, конечно. Это из меркантильных желаний. Потому что вот время идет, опыт копится, и уже вот более чем 15 лет я этим занимаюсь, и, конечно, хочется сесть в одном месте и собрать преподавателей, команду, делиться опытом, как у обычного человека. Ну что ж, пожелаем тебе побольше путешествовать. Спасибо. Прям из своей йога-студии. Какие книги порекомендуешь своим ученикам? Первоисточники. Ну, самый, наверное, такой дельный совет. Очень много в наше время информации, информационного мусора. То есть в интернете запутаться очень легко, а найти вот эти крупицы реальной нужной информации очень сложно. Поэтому первое, что нужно, это читать первоисточники во всевозможных вариантах переводов, так скажем. Потому что все, кто переводит, они немножко через свою призму все это пропускают.
То есть в традиции такой-то школы перевели там первоисточник так, в традиции другой школы первоисточник перевели по-другому. И чем больше вариантов переводов читаешь, тем больше в голове какая-то некая реальная картинка выстраивается. Каждый посредник делает все Каждый по-своему. через себя, да. Какие планы на будущее? Практиковать, заниматься, жить, путешествовать. Все как у людей. По йога-студии, по своей планах еще нет? По йога-студии все время думаю, задумываюсь. Естественно, какие-то встречаются там мысли, наработки. Ну, это все в перспективе. Спасибо, Александр. Мы рады, что ты пришел. Мы отлично пообщались с кружкой у камина. Спасибо вам за приглашение. Ну а мы, как всегда, увидимся с вами в 22:00 на телеканале «Зима». С вами был Юрий Михайлов. До скорых встреч в следующие выходные.